Шанель обороняет территорию, смотрите. Лежит. Это ее лежанка. Ну, почему-то они так вот застолбили. Вот, сейчас поближе попробую подойти, но они, наверное, перестанут, как всегда. В общем, вот так вот это вблизи выглядит. Ну, хорошая кошка, сразу вообще ничего нету. Она вот так выставляет лапы вперед, типа, отойди отсюда. Отойди, это моя лежанка. А этот не может успокоиться. Руфи, тебе мало, что ли, кровати, которую ты застолбил? Эй, вот дерзость рыжая. Ах ты. Чё, Шанюх? Все, прогнали мы его. Ты довольная? Ой, ты, господи, валяния радости у нас какие. Ура! Пылесоса нет, Руфинского нет. Жизнь хороша, когда лежишь не спеша. Тьма сладкая.